Всем привет! Интернет взорвался песней «Мой бой шамана», которая поразила даже Путина. Свежий клип российского певца Ярослана Дронова, известного как «Шаман», за 2 дня собрал более 2 миллионов просмотров и взлетел на вершину трендов Ютуба. Видео было снято на основе документальных материалов, включая визиты в госпитали и военные объекты в зоне спецоперации, сцены с концертов на присоединенных территориях и аутентичная боевая хроника. В комментариях под видео более 2000 фанатов признали, что композиция трогает до глубины души и выразили благодарность исполнителю за укрепление патриотического настроения. В своем сообщении в телеграм-канале «Шаман» отметил, что в главных ролях ролика сняты бойцы интернационального батальона, медработники, добровольцы и военные корреспонденты. «Шаман» представил истинную Новороссию и людей, чей героизм проявляется каждый день в выполнении сложной миссии. Аудитория также оценила творчество «Шамана» в высших тонах, называя его голосом новой эпохи, России и русским соловьем. Многие фанаты выразили свои эмоции и благодарность в комментариях под видео. Также представитель Кремля Дмитрий Песков сообщил, что Владимир Путин поддерживает творчество «Шамана» и слушал его песни. По его словам, это играет важную роль в формировании патриотического настроя. «Шаман» также заявил, что его вознаграждение является любовь зрителей. Он черпает вдохновение, видя, как его песни помогают людям справляться с тяжелыми испытаниями. Важно заметить, что «Шаман» выступает в новых регионах бесплатно, считая любовь зрителей своим главным вознаграждением. А что думают зрители канала по поводу творчества «Шамана»? Обязательно поделитесь своим мнением в комментариях под видео. Ну а также не забудьте поставить свой царский лайк этому видео. Ну а я с вами прощаюсь, всем пока-пока.